субботам духами пахнет мамин наряд. Так идут они маме и духи, и театр. Воскресенье блинами, завтрак вот он готов. Так подходит он маме, этот запах блинов. В понедельник делами сразу дом нас пропах. Так подходит он маме, этот запах бумаг. Ну, скажу между нами секрету, скажу. Я родной своей маме больше всех подхожу. Давай еще раз. Но скажу. Громче. Но скажу между нами, по секрету скажу. Я родной своей маме больше всех подхожу.